Рабочие привороты на костер работают как на мужчин, так и на женщин. Итак, первый ритуал. У костра из березовых или осиновых поленьев читаем 5 раз заговор. Как ты, черный дым, идешь по поднебесью, идешь, извиваешься. Попрошу тебя, черный дым, разыщи красную девицу, нанеси на нее тоску тоскучую, в ясные очи, в златы кудри, в легкие, в печень, в осердце, в кровь горячую, абы кипела ее кровь горячая, обо мне добром молодце, абы казался я ей милее отца да матери, милее друзей, сородичей. В двери парком, в лицо ветерком, будьте мои слова и наговоры. Некоторые недоговоры из полным-полна, крепки, липки, крепче огня пламени и алтырного камени. Так сказано. На дары в костер идет хлеб, бросать на огонь, но не на угли. Второй ритуал. На открытой местности. Можно на костер. Погоду лучше выбрать ветреную. Читать 3 раза. Как ты, ветер, тянешь дым из печи, как огонь своей силой раздуваешь. Раздуй, раскали ярким пламенем 3 печи. Одна печь — печаль, другая печь — тоска, третья печь, чтоб сердце милой моей разжечь. Возьми, ветер, душу, приведи, ветер, душу, и сведи ее душу с моей душой, тело с телом, а плоть с плотью. Пошли, ветер, на нее присуху лютую, немилосердную, неизлечимую, чтобы сохла она по мне, суши сухой травы в поле. Забери, ветер, у нее ее волю, без замков, без дверей, чтобы она возле меня стояла, скучала, по мне страдала, покоя ни днем, ни ночью не знала. Слова мои лепкие, не заговорить, не перебить, в воде не отмочить, в бане не отпарить. Будьте мои слова крепки, лепки. Так сказано. Благодарим ветер, рассыпьте муку по ветру. Можете сделать на один костер сразу 2 ритуала. Лучше и крепче сработает. Когда делаете заговоры, думайте о своей любви. И помните, ритуалы работают от вашей энергетики.